Жители Емвы, провалившиеся в подвал дома вместе со всем содержимым ванной комнаты, до сих пор ждут завершения ремонта. Напомним, резонансная история в январе этого года прогремела на всю страну. Ремонт в доме для переселенцев из ветхого жилья хотели закончить в течение 2 недель. Однако с заселением, похоже, придется повременить. К тому же это не единственная проблема жильцов двухэтажки. В ситуации разбирался Павел Королев. Беда у нас, беда! Жители Емвы в буквальном смысле ушли в подполье, причем вместе со стиральной машиной и сантехникой. Пол ванны обрушился после того, как в ванную зашли 4 человека. Как потом выяснилось, прогнившие балки не выдержали такой нагрузки. Инцидентом тогда заинтересовались надзорные органы, а устранить прямой спуск в подвал обязалась городская администрация. Заезжать сюда никто не будет, потому что, например, маму я боюсь сюда завозить. Мама Валентины, инвалид первой группы, переехала сюда по программе переселения из ветхого жилья. Однако дочь уже твердо решила, мать в квартиру не вернется. В ванной уже успели положить плитку, осталось установить сантехнику. Но по словам Валентины, никто точно не может сказать, когда в следующий раз земля уйдет из-под ног. Да и к ремонту у нее много вопросов. Качество ремонта меня не устраивает абсолютно. Вот абсолютно меня не устраивает. Во-первых, делали люди, которые пьянствовали. Вот это я точно знаю. Вот это они сделали, получается, быстро-быстро за неделю. Первую неделю мы тут приходили, ничего никто не делал. Вот. А когда вот 2 или 3 дня назад я приходила, тут еще дыры были в полах, они скидывали туда фанеру. Вот сегодня пришла, уже вот, получается, сделано. Мать я сюда свою точно не повезу жить, потому что мне страшно. Беглый осмотр подвала двухэтажки показывает, фундамент крепкий. А вот почему прогнили балки, будут уже разбираться надзорные органы. Сейчас же зияющую дыру под ванной комнатой заделали. Остались лишь куски старого пенопласта. Между тем, под соседней квартирой ревизоры также нашли подтеки воды и разрушение листов фанеры. Вот, все сырое, видите, рукой все отслаивается. Вот если сюда поближе подойти, так там вообще видно одна труха, и все это мокрое. Вообще у местных жильцов много претензий к качеству дома. Его ввели в эксплуатацию в 2009 году. Однако, по их словам, отклеивающаяся плитка и ямы в полах – привычное дело. Ситуация с двухэтажкой заинтересовалось региональное отделение Народного фронта. По словам активистов, к качеству домов, построенных по программе переселения из ветхого жилья, много вопросов. И зачастую люди из одного аварийного жилья въезжают в другое непригодное для жизни строение. В нашем регионе дома действительно имеют различные дефекты, которые Народный фронт фиксировал в течение уже последних лет. Это и превышение по формальдегиду, превышение по различным вот этим вот излучениям, да, некачественный, значит, дом в целом, в части его конструкции, конструктива, многочисленные трещины, изъяны там, в состоянии жилых помещений, которые вызывают недовольство жителей. Что же касается затянувшегося ремонта в квартире по улице Октябрьской, то в городской администрации отмечают, за 2 недели восстановить ванную комнату не удалось. Причина – трудности в составлении сметы. Подрядчик отказался, мы вынуждены были, потеряв время, дополнительно договариваться со строительными организациями, бригадами, которые могли бы выполнить такой вид работ. Поэтому заново пришлось просить строительную подрядную организацию составить смету расходов, уже уточненную. Вот. Был заключен контракт, и до конца текущего месяца появилась возможность провести этот вид работ по восстановлению пола в данной квартире. Между тем в администрации уверяют, ремонтные работы завершатся к концу месяца, после чего жильцы смогут въехать в квартиру. Ну а пока наша съемочная группа протестировала качество пола и выяснила, нужна ли на входе в ванную табличка, больше 4 не собираться. Напомню, то злополучное утро пол не выдержал веса 4 человек, и сегодня мы проведем тест-драйв нового ремонта. В этом мне помогут мои коллеги. Прошу вас. Как видите, 3 человека, я 4-й. Итак, ремонт вроде бы выдержал. Конечно, можно еще попробовать попрыгать, но делать мы этого, конечно же, не будем. Павел Королев, Алексей Паршуков, телеканал Юрган.